И всем привет, ребята, вы попали на мой канал, и сегодня для вас снимаю новое видео. И это видео сериала «Нелюбимая дочь». Извините за долгое отсутствие, на меня свалилась куча учебы. Вот. Ну ладно, поехали, давайте начнем уже. Наконец-таки утро уже. Свою любимую повязку. Пойду эту будить, ну как ее там... Забыла, короче, да. Так, вставай. Ай, что? На. В общем, ты будешь убираться здесь. В смысле убираться? В коромысле. Убирайся давай. Ладно. Ну все, я вроде здесь все убрала. Так, сейчас проверим. Нормально, иди дальше убирай. Так, тут вроде все. Так вот, вот так вот. Капец, вот за что мне это все? Вот скажите, вот, хоть кто-нибудь. Что ты меня будешь? Господи. Нужно было меня и не будить. А я не будила вас. Мне пофиг. И вообще, где еда? Сейчас все будет. Держи, мама. Так, сейчас все приготовлю. А вы что хотите себе на завтрак? На завтрак кашку хочу. Приготовь мне. А маме что тогда готовить? Не знаю. Кукурузу вареную она ее любит. Ладно. Так это маме, это вам. Моей сестре тоже кашу сварю. Иди разбуди пока. Сестра, вставай. Привет, привет. Пап, что ты меня звал? Откуда ты знаешь, что тебя папа попросил, чтобы я тебя разбудила? Так я слышала, я же не спала даже. Чего? Неважно, пап. Мам, ты идешь завтракать? Сейчас я уберу все это и приду. Все понятно. Я пока вам налью попить. Все, держи, сестренка. И тебе, папа. Спасибо, сестренка. Пожалуйста. Что он там делает, неважно. Это маме. Все, пойду переоденусь. Так. Мам, ты что тут стоишь? Да и я ничего, доченька. Так. А что здесь вот это
Эту кофту надо постирать. Так. Ребенок. Вот он. Так. У меня уже стирки тут накопилась куча. Дочка, что тебе нужно постирать? Вот это еще. Сейчас оно постирает. Стирать, стирать, стирать. Мне тоже это платье нужно постирать. Я в нем уже целую неделю хожу. Все. Ребята, извините, если будет просто убираться вещь без персонажа. Просто я стилсом играю. Так. Так, вот и вот, вот, вот. Вот. Все я сейчас сделала. Ну и отличненько. Кстати, свои вещи можешь не стирать. Хи-хи-хи-хи-хи. Пошла играть. Мам, так ты кушать ты пойдешь? Да, точно. Забирай ребенка. Я хочу есть вообще. Все, играйся, играйся, иди с ним. Ладно. Все, уходи отсюда. Иди. Ушла отсюда. Я с ребенком. Это мне пофиг. Сестра, что ты такая злая сегодня? Ой, ну прости, ладно. Ну просто я хочу тут сидеть. Ну ладно, ок. Так, я на работу пошел. Пока. Вечером. Как мне еще можно с этим ребенком играть? Я не знаю. Ладно, иди к маме, может, она его заберет уже. Дай мне ребенка. И кружку положи на место. Все, иди, иди. Она забрала. Конечно, у меня есть время поиграть. Почитай свои игрушки. Маме хочу кушать. Давай эту дуру ставь, иди приготовить. Мам, я хочу, чтобы ты мне приготовила. Нет, доченька. Эй, ты дура, приготовь еду. Как обычно, в принципе. Даже игрушки свои почитать не успела. Сестре ее любимую морковку свою. А маме вот это. Маме и сестре. Сестра хотя бы нормальная, она меня не обижает. Все, я все приготовила. Можно я пойду спать? Ладно, иди. Да, иди спать. Это ребенка покормить. Совсем забыла его накормить. Наверное, голодный. Так все, пусть идет спать вообще. Дочка, садись кушать. Морковка. А мне? Ладно, я сейчас приготовлю. Уэ.
Ладно, допустим, будет груша. Вот. И попить. Вот. Все. Все, пошел спать. Ну, встал. Ладно. Эй, ты иди вымой посуду. Как обычно, даже поспать не дали. Что ты там бубнила? Да ничего. Все, маме пошла спать. Ладно, я тоже пойду спать. Ой, что я делаю? Все. Утром. Так. Что-то не понял, где завтрак. Вставай. А, что? Забыла. Иду. Капец. Так надо маме с папой завтрак сделать. Потому что сестра не скоро еще проснется, поэтому беру ее стул. Всегда мне мешает. Так и вот так. Надо приготовить что-то. Так. Нет. И вот так. Блин. Все. Я приготовила. Так, утром уже. Все, пошел на работу. Пока. Так, я тоже быстренько поем. Все. А мне можно поесть? На. Спасибо. Хотя бы что-то. Наконец-таки уже утро. О, мам, привет. Привет, доча. Так иди посуду-то мой. Куда ушла? Ё-моё. Так, все. А вытереть. Все. Так, все, теперь-то я тоже точно могу почитать свои игрушки. Назову тебя Гриша. Я покачаюсь. Ладно. Так. Чемпион, который нужно накормить. Ну и на этом я хочу закончить свою первую серию сериала «Нелюбимая дочь». Если вам понравилось, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, мне будет очень приятно. И всем пока-пока. Пока.